О, да, всем привет, ребят, с вами Елсон. И сегодня я у Дэна увидел, так кое-что у Дэна, Дэн снял обновление, я посмотрел, и я вам в новом обновлении кое-что забыл показать. Это фон. Сейчас. Вот он поборе у нас был, вот желтый и лабовый. Ставлю себе лабовый, прикольно. Ладно, поставлю Чоу-хаус. Ладно, поставлю Чоу-хаус Z. Ладно, всем пока-пока.